что здесь изменилось. Развернул вынос, чтобы пониже быть. Поставил руль пошире. Ручки от Твиттера взял, поставил. У нас здесь теперь стоит Shimano Dior 11-скоростная. Так, что еще изменения? Проводку сделал справа налево. И с правой стороны пришел с экспресс вот такие наклеечки, чтобы держать рубашку. Это все опускается вниз. Вот. Стоят подпалки. Вот такие агрессивные, шипастые. Вот. Сделал защиту пера. Красивые с камеры. Вот. И так вот рубашку стал цвет рамы. Вот. Такой получился красивый видео.